Jet Groove. Автор сериала «Месье Зет». Режиссер Тьерри Сапин. Смертельный тендурин. Принцесса Надира сбежала, узнав, что ее отец, мой друг, принц Дулерайпура, хочет выдать ее замуж за принца Меркали из Кистамира. Выдать насильно? Разве так можно? Постыдились бы принц. Камелия, тебя вызывают. Я не слышала. И, по-моему, стыдно. Я тебе приказываю. Ты не слышишь вопли богатой наследницы, требующей икры? Принцесса захотела стать звездой индийского кино. Круто! Нет, очень плохо. Она не хочет замуж, хочет полностью посвятить себя карьере актрисы. Выйти замуж — ее долг. Традиции требуют от нее дать наследника Дулерайпуру, а не выставлять себя на показ в фильмах. Ваше дело выбить у нее из головы мечты о золотой пальмовой ветви. А если что, знаете, тигров в Дулерайпуре не йогуртом кормят. Чудесное индийское кино, крупнейший производитель в мире. Опережает США больше 1000 фильмов в год, 5 миллиардов зрителей. А музыкальные комедии «Злой стал добрым» и «Женится на принцессе». Как романтично, да чего же безвкусно, чудо. Мне дурно. Диджи, ты, кажется, не понял. Если принцесса не передумает быть актрисой или танцовщицей, нас всех скормит тигром. Так что ни слова о музыкальной комедии. Где мой прежний телохранитель? Он болен, ваше высочество, но не волнуйтесь, его заместитель из моей личной охраны, я ему полностью доверяю. Сегодня телохранитель, вчера кормилица. Вы мне приносите удачу. Я вам понравлюсь, принцесса. Скорее, ваш телохранитель. Да, герой такой красавчик, просто наслаждение. А свадьбу мусонов вы видели? Ваше высочество. Да, обожаю. Знаете, это мой любимый фильм. Диджи, может, займешься баром? А вы капитан? Вам не надо поднять самолет в воздух? Отведите моего жениха и его гориллу в кабину и покажите им взлет. В общем... Договорились. Диджи и стюардессы проводят меня в каюту. Теперь посмотрим.
Должна признаться, я очень бы хотела играть, но страшно боюсь оказаться на сцене перед зрителями. Ой, да что вы, я тоже на людях болезненный робок. Да, заикается и потеет. Ой, не слушайте ее, я вас так понимаю. Я тут сочинил музыкальную комедию. Хотите взглянуть? Потрясающе. А для меня в ней найдется роль? Вернись! Я думал, болливудская карьера лишит Надиру трона, но принц на это не идет. Мой план срывается. Простите, ваше высочество, но Надира вас не любит и при первом удобном случае снова попытается бежать. Может быть, еще до свадьбы. Беглянку рано или поздно найдут. Поэтому Надира должна исчезнуть. Mm-hmm. Чтобы на трон зашла другая. А именно принцесса Джалькити? Да. Она уродливая и глупа, но зато она меня любит. И я смогу делать с королевством, что захочу. Вы знаете, что сделать. Я не могу. Это приказ. Это капитан, принцесса? Я хотел спросить... Эта история прекрасной принцессы. Отец хотел выдать ее замуж за злого богатого принца. А она хотела развлекаться, танцевать и петь. И не хотела замуж. Кто ей понравится, узнает великое счастье. Женится на красавице и сорвет ее цветочек. Кто ей понравится, узнает великое счастье. Женится на красавице и сорвет ее цветочек. Она хотела развлекаться, танцевать и петь, и не хотела замуж. Она хотела развлекаться, танцевать и петь, и не хотела замуж. Я заставлю ее полюбить меня. Она перестанет танцевать, петь и развлекаться. Я сделаю ей много детей. Я буду и дальше танцевать. Танцевать и развлекаться. И никогда не стану матерью-наседкой. Продолжай танцевать, петь и развлекаться. А потом я на тебе женюсь. Я продолжаю танцевать, танцевать и развлекаться. И не стану подавать тебе тапки. Я не решаюсь подойти. Я хожу босиком. Но моя любовь достойна сорвать твой цветочек. Я мечтала о красавце-мужчине, чтобы засыпать рядом с ним. Мы бы вместе увидели луну и все ее богатства. Она хотела развлекаться, танцевать и петь. И не хотела замуж. Заставлю ее полюбить меня. Она перестанет танцевать. Но что это со мной? Я вдруг изменился. Стойте! Принцесса, не слушайте его. Мир шоу-бизнеса полон ловушек. Такая принцесса, как вы, станет объектом взглядов и сплетен. Скажут, что вы не умеете ломать комедию и что вы... Хватит! Свяжите этого типа. Что? Шуан, ты ведь так давно хотел привязанности. Ну вот, готова, принцесса. Теперь сожжем его. А? Сожжем этого зануду. Да сожжем, воображалу. Сожжем его! Инь, ты не любишь мелодрам, развяжи меня. Извини, Шон, хочется посмотреть дальше. Скажите, разве я не великая актриса? Нет, не жгите меня. У меня мама, собачка. Нет у тебя собачки. Ну так заведу. Прощай, принцесса. Цып-цып-цып-цып-цып. Ну не злись, Цыпа. А?
Цып-цып-цып-цып-цып-цып! Может, развяжете меня? Только если признаете, что мое место в Болливуде. Вы были великолепны, принцесса. Дитрих бы точно всю тушь выплакала. Вы притворялись? Я сразу понял. Ну, капитан, будете говорить, что я бездарна? Видели, Диджи? Я впервые в жизни нисколько не боялась. Сжигайте. Идиот, вы промахнулись. Идите в бар, я вам ее приведу. На этот раз цельтесь как следует. Что со мной случилось? Я не смог ее убить. Я не могу стрелять. Я словно превратился в раненого зверька. Я пленен ее красотой. Ну что это с ним? Он не может стрелять. А если я перестану стрелять направо и налево, убивать, ранить и пытать, я смогу, наконец, любить. Ну что это с ним? Он не может стрелять. Ну что это с ним? Он хочет любви. Любви, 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 любви. Принцесса, Дулирайпуру нужна королева, а не актрисулька. Что правда, то правда. Во всей этой истории я не думала о моей стране. Вы первым мне о ней напомнили, капитан. Я всегда говорил, страна без принцессы, самолет без пилота. Я заказал легкий ужин и позволил себе пригласить других пассажиров. Ничего особенного, просто так немного перекусим. А? Вот это да! Я что-то не пойму. Он явно что-то задумал. Все уладилось. Принцесса, выпьем по бокалу в знак примирения. Похоже, сегодня нас не скормят тигром. За союз двух великих стран. Я знаю, ты здесь. Ой. Выходи, или ты не цыпленок. Да нет, Тони, у меня в списке нет никаких цыплят. Простите, вам сюда нельзя. Это частная вечеринка. Разойдись. Что это на него нашло? Сам не пойму. Я только попросил в честь принцессы приготовить цыпленка тандури. Видно, перестарался. Стреляли двое. Кроме Тони, кто-то еще. Согласны? Согласны. Принцесса, останьтесь с нами. А? Покушались на вашу жизнь. Два раза промазал, это знак. Я больше не стану. Опомнитесь, вы должны ее убить до посадки, иначе закончите жизнь на доске с гвоздями. Понятно? Ну, как дела, Шон? Что нового? Меня хотели убить! Она распивается, месье Краун. Меня убьют! Да замолчите вы! Я не позволю и волоска ее тронуть! Не бойтесь, в нее стреляли, но, к счастью, волосы в порядке. Что? На самом деле, это все из-за... Да ничего такого. Линда приврала, как всегда. Руки вверх, всем стоять, не двигаться. Мсье, успокойтесь. Нередко все улаживают путем переговоров, знаете? Я не смогу. С тех пор, как узнал вас я не могу никому навредить.
Теперь я могу вам признаться. Те чувства, что вы мне внушили в день, когда вас увидел, пробудили во мне новые желания. Я хочу получше вас узнать, чтобы, наконец, танцевать вместе. Он, наконец, ей признался, открыл сердце любимой. Я тоже могу вам открыть, что мне нравятся крепкие парни, силачи с татуировкой, крутые, блатные, резкие. Я всегда мечтала укрыться в сильных, могучих руках. Наконец она ему призналась, что любит крепких парней. Я и правда хорошо сложен. Идиот, я сам с этим делом покончу. Принцесса. Хватит, наигрались. Это я забираю. Цып-цып-цып-цып-цып-цып-цып-цып. Цып-цып-цып-цып. Ладно, Тони, без паники. Капитан, смотрите, мы падаем. Да, Шон, постарайтесь. Нет. Шон, выправьте самолет, не то отдам вас тиграм. Моя вина. Я спасу вас, принцесса. Ой, мам! Моя дочь! Мой Уилс! Не беспокойтесь. Я научился летать, когда смотрел кино. Вы любите художественные фильмы? Все. Теперь осталось его посадить. Девочка, я боялся за твою жизнь, но ты уже здесь, живая и здоровая. Мой милый папочка, позвольте вам представить моего нового жениха. Этот герой нас спас. Позвольте вас поблагодарить за спасение моей дочки. В награду за вашу смелость я устрою богатую свадьбу. Я тут же соглашаюсь. Мы вам подарим внуков. Спасибо за полет. Эту птицу я беру себе. Капитан будет ее опекать. Вы будете моим свидетелем. А вы моими подружками. Жизнь будет полна счастья. Она не выйдет за жалкого принца. Она станет женой силача. Я буду кинозвездой лучших музыкальных комедий. Озвучено по заказу телеканала «Дважды два».